Сьогодні пройшла розширена зустріч з народними депутатами України також був присутнім керівник антимонопольного комітету Наш земляк Василь Цушко, який нещодавно очолив одеське земляцтво в Києві. Головне питання, яке було піднято на обговорення, це вироблення системи роботи у частині здорового лобіювання інтересів області на рівні країни. Був достатньо живий діловий розговор. Я думаю, що він був дуже полізен для всіх сторон. Ви слухали, що ми договорились такі зустрічі регулярно. з максимальною конкретикою, з максимальною прив'язкою до конкретним темам. Я думаю, що це буде однозначно польза для регіону. В Першу чергу мова йшла про лобіювання інтересів в бюджетній сфері, тобто виділення коштів з держб. Бюджету на регіональні потреби активну участь в обговоренні цього питання з наведенням конкретних цифр та даних про фінансові потреби області висловив народний депутат Олександр Пресман. Голова обласної держадміністрації переконаний, що необхідна чітка координація дій з боку облдержадміністрації та представників регіону в парламенті. Основний питання – це підготовка до бюджету 2014 року Ну і питання нашого взаємодійства як законодательної вот, Из вашего вступительного слова именно по объектам, которые сегодня важны будут в следующем году, это годовщина. Год Шевченко, 20 Я так понимаю, что это один из тех вопросов, которые будут приоритетным в следующем году в целом по стране. В связи с этим основным распорядником кошти по проведению года Шевченко является Министерство культуры. Летом, по-моему... В июне месяце было распределено порядка 200 миллионов гривен И уже на мероприятия, связанные с проведением года Шевченко. а это средства этого года? Это средство пока этого года. Было выделено 13 миллионов гривен для одессиров, которые остались просто выделенными деньгами. 8 миллионов гривен с половиной были выделены непосредственно на сам парк Шевченко, на аллее. И есть такой район Шевченкова, это Суворовский район, это часть моего 139-го города, ну это как бы сегодня Геннадий Ленич, как бы в целом занимается, в том числе и Суворовским, и поселком Шевченкова. Было выделено 3,5 миллиона на различные вещи. Абсолютное отсутствие дорог, абсолютное отсутствие освещения и канализация как бы, абсолютно заброшенная. Достаточно много людей, которые там проживают есть постоянные какие-то просьбы, и, к сожалению, эти деньги остались просто выйти. Я просто докладываю именно по этому году. Эти деньги просто остались. Вот сумма 13 миллионов. Ездили на поселок Шевченко, ездил Орловский, один из заместителей. Точно такая же была рабочая группа создана. И общение уже у меня было с одним из подрядчиков фамилия Шумахер Юрий Борисович. Мы четко понимали, вот-вот-вот, завтра-послезавтра. Марина Анатольевна прописывала присутствовал на этом комитете, все вещи были прописаны. К сожалению, оно не было. Мы рассчитывали на них, они не получили. Следующий вопрос, Видите, то... что, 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 что... Это дорожные деньги ли? Ну, был, был, был тендер. Был тендер э... Там не было никакого тендера. Просто должно было быть выделены деньги. Ну, назвали, назвали фамилию даже. Раньше, еще до этого, до этого, там в целом Шумахер уже должен был осваивать эти 8,5 миллионов по... Парк имею а В городе Южный нет памятника Шевченко. Есть там такая четвертая школа, руководитель школы Черновил. И они, так сказать, всем миром пытались как бы... Вот им по Бочарова 45, он со стороны как депутат, мажоритарщик округа. И я как депутат, который работаю в бюджетном комитете, мы встречались, проводили в совещания совещание, Геннадий Владимирович, дальше продолжить ситуацию. Я так понимаю, что 31 миллион стоит сумма на сегодняшний день. Я немножко, так сказать, не понял, это сумма с учетом тех 10 миллионов, которые уже нам удалось Геннадий выбить, это цифры, которые сегодня вложены в сети, которые должны... Проблема сегодня, у нас будет самая большая проблема, это Мубленер. Потому что все остальные, так сказать, подрядчики, которые должны работать, это инфоксводоканал, они, в общем-то, как-то в струе работают. Облэнерго не подает туда принципиально электричество. Вот такая ситуация. 10 миллионов на сегодняшний день нам все-таки удалось сегодня для города, для, для того, чтобы фонд этот э, благоприятен для строительства, он начал как бы были выделены. 2 миллиона 700 лежит на счету. Вот это те две вещи, которые из государственного бюджета и я думаю, что совместными усилиями, по крайней мере, синхронно работать, то, что подчеркивалось и поднимались все вопросы, скажем так. Сегодня практически были, вы были свидетелями, обговорились, каждый из депутатов сказал, если что-то кто-то не договорил, то другой дополнял. Были обсуждены все нюансы. Очень, считаю, перспективный, хороший, правильный шаг. Щільно зайнятися підготовкою головного фінансового документа області на наступний рік, таке завдання поставив голова Одеської обласної державної адміністрації перед керівниками управлінь та відомств. А однією з пропозицій Василя Цушка було проведення масштабного бізнес-форуму, на якому повинні зібратися всі одесити світу для обговорення підняття економіки всього регіону.